Здорово, парни. Значит, год назад, где-то так, сделал я шумку дверей на колени. То есть вскрывал двери, по возможности промазывал их и клеил СТП. То есть с внутренней стороны на эту часть металла клеил СТП тройку. И, соответственно, уже потом, перед установкой обшивки, все проклеивал спленом. Видим, что проклеивал спленом я чуть-чуть внахлёст, потому чтобы у нас обшивка садилась чисто на этот сплен. Чтобы пластмассовый элемент обшивки, то есть обшивка пластмассовая, чтобы не стучала по металлу при закрывании дверей. То есть она играет на вот этом материале, самоклеющий материал, сплен. То есть, да, все довольно-таки достойно стало. Абсолютно тихо в машине. То есть, ну не абсолютно, ну действительно, разница большая. То есть, виброизоляцией, СТПшкой тройкой я прошел полностью металл. И поверх перед обшивкой заклеил спленом. Действительно, парни, эффекты есть. То есть, стало намного тише в машине. Но появился значительный минус. Не знаю, с чем это связано. С чем это связано. Либо это АвтоВАЗ говно, как всегда. Либо 7 лет машине. 7 лет машины. И из-за того, что 7 лет машине, случилась из-за этого беда. Либо СТП тройка. То есть, ну, хотя это не пятерка, некоторые пятеркой заклеивают СТПшкой, а некоторые двойкой. Но СТП тройка. В принципе, я у себя четверку тогда клеил, нормально все было. Но, как ни крути, тишина, все хорошо. Но за год отвалились двери. Не в прямом смысле, но, конечно, они отвалились. То есть, смотрите, год назад такого не было. Из-за того, что дверь стала тяжелой, из-за виброизоляции, шумоизоляции. Но шумоизоляция это с пленом много не весит, а виброизоляция СТП-тройка, конечно, да, вес имеет. Но все же, смотрите, что произошло с петлями дверей. С петлями дверей. Слышим, какой стук, какой зазор появился. Давайте пошеварим еще раз. Видим, да? Видим, да? То есть вот открыли. Вот сразу слышно, что с левой стороны, что с правой стороны. Такая же история. Так вот даже при открытии и при закрытии чувствуется, что двери стали массивнее, не легче закрывается, и звук такой довольно-таки приятный. То есть вообще без лишнего труда двери закрываются. Даже вот визуально можно послушать вот глухой звук, звонкий звук. Также задние двери. Глухой звук, звонкий звук. То есть двери у нас проклеены. Но опять-таки вот еще раз хочу повторить. Слышим, что с этой стороны тоже у нас присутствует люфт. Пожалуйста. Ну, на задних дверях, слава богу, нет. А? Нет, я не угадал. На задних тоже присутствует люфт. Не, ну ладно, передний часто открывается, но задний, блин. Ну-ка, давайте левая дверь. И здесь такая же хрень. Вот такие вот последствия после шумовиброизоляции дверей на колени. Да, еще есть свои минусы. Естественно, когда я сдирал обшивку, чтобы проклеить двери изнутри, заводские клипсы я поломал. Давайте покажу. То есть вот они, заводские клипсы, вот такие.
стоят, держат обшивку на дверях. Я их сломал. Естественно, поехал в магазин и по счастливому стечению обстоятельств заводских калиновских клипс не было. Пришлось взять вот эту парашу. Эти клипсы устанавливают на десятку. То есть на десятках, если я не ошибаюсь, на 14-х, по-моему, тоже такие же клипсы есть. Дело в том, что вот эти клипсы, они ни хрена не держат. Они заламываются, но не держат. То есть, что мы видим? Вот он наш зазор. Вот он наш зазор. Если вы скажете, что из-за того, что проклеен с пленом и не хватает зацепиться, ну вот же, блин, двери, нормально все. Все двери нормальные, единственное, вот в этой двери стоят вот такие клипсы, 10-е. И, то есть, эти все двери, все обшивки стоят на своем месте, а вот эта обшивка не стоит на своем месте. То есть, делаешь вот так, видим, вроде как подзабил, но стоит посильнее хлопнуть дверью. Так вот, закрываешь нормально. Нормально все. Сильнее хлопнул, пиздец, все отлетело, видим. Сейчас буду вскрывать обшивку, то есть видим, у нас сплен здесь везде, все это у нас проклеено. Сейчас буду вскрывать обшивку и ставить заводские калиновские клипсы. Да, еще говорят, что, мол, вот эти вот клипсы 10-е отнюдь ничем не уступает по прочности, по удерживанию обшивки в дверях. Якобы, что продают нам в запчастях вот эти клипсы. После того, как вы эти клипсы купили, перед установкой желательно сколько, минуты 2-3 поварить их в кипятке. Я, блядь, чё, повар, что ли, я их варить? Это я не понимаю. Мы живем, блядь, в 21, сука, веке. И, блядь, надо купить запчасть в магазине, пластмасску. Ее 2-3 минуты в кипятке поварить, а потом установить. Это что за дурь, пацаны? Ну, я не понимаю. Нахер делать вот это вот говно, которое никому не надо, когда есть нормальные клипсы? Зачем изобретать велосипед? Ну, почему на АвтоВАЗе даже... Хрен с ним, почему на АвтоВАЗе не сделают вот эти же самые 10-е клипсы из нормального пластика? Нет, их надо, блядь, варить, что-то с ним делать, там посолить, соль, перец по вкусу, чтобы они держали. Да нахера это надо? Вот. Сейчас буду снимать обшивку и ставить вот такие заводские 118-е клипсы в обшивку. Купил сразу пакетик, все, что было, все забрал. Тут 27 штук, что ли. Цена за вот такую клипсу где-то 2 рубля за одну клипсу. Купил 27 штук. Сколько было, я говорю, дайте мне все. Иначе то не найдешь, то времени нет, то еще что-то. Вон, купил и пусть будет. Потому что, скорее всего, продавать я ее не собираюсь. Мало ли пригодится. Обосрали уже все, блядь, только машину помыл. Так, значит, выковырял заглушки, отвернул вот эту пипку, так назовем, штыречек, который закрывает дверь изнутри. Так. Так. Где, блин, отвертка у меня? Вот она. Так. Здесь провздеть маленько. Сопротивляется, падла. Эй, ля
грубо говоря, в 3 точках держалась обшивка. То есть видим, вот он сплен. Здесь я уже залезал, пришлось мне здесь отрывать. Я залезал сюда, замок регулировал, что-то он меня моросил. Так вот, значит, все у нас здесь и проклеено. Можно было бы еще, конечно, но тогда денег не было, можно было бы еще купить герлен и, то есть такой наподобие липучки, герлен, наподобие липучки, и сзади этой липучки материал. То есть этим герленом, липкой стороной, вот здесь вот все заклеивается, и, естественно, еще тише будет. То есть СТП, сплен и герлен. И будет абсолютная тишина в салоне. Ну, конечно, абсолютной тишины не добьешься, поэтому, потому что надо и крышу проклеивать, и бока, багажник, днище, но обошелся так лайтово, так скажем, просто СТП и сплен. И уже эффект хороший. Так, вот они, наши клипсы. Теперь как-то их надо выдернуть. Они абсолютно дубовые. Абсолютно дубовые. Сейчас возьмем, наверное, пассатижи и попробуем выдернуть. Есть. Будьте аккуратнее, придерживайте вот эти кронштейны, куда клипсы крепятся, потому что можно подрывать и кронштейны. Ведь с дури можно сломать. Так, что тут у нас? Тут все целые. Целые. Вставляем. Обычно просто маленько проворачиваем и все, и вставляем. Может, вот это заменить на новый? Наверное, заменю на новый. Так, даже если визуально вот эти клипсы у вас целые, то обратите внимание на них. Они, так скажем, вот в этом месте внизу, возле тарелочки, они бывают надломлены. Из-за этого они не могут держать. Поэтому, если они вот визуально вроде целые, вы посмотрите внимательно на них, потому что, возможно, они внизу вот здесь вот лопнуты. Вставляем новые. Все. И идем ставить обшивку назад. Сначала провздеваем штырек. Вот этот привод замка, что ли, как сказать правильней. И тихонечко надавливаем. Аккуратней, без лишнего энтузиазма, иначе обшивку можете сломать. Также проходитесь по кругу до тех пор, пока не уберутся щелчки. То есть, если щелчок есть, вот нажимаете на обшивку, щелчок есть, значит клипса не на своем месте. Вот. Вроде как все у нас на месте. Начинаем собирать. Так. Ручка. Весло. Весло.
все, до щелчка. Есть, все. Так. Эй-эй-эй-эй. Потом вот этот элемент. Сначала вот этот язычок заводить. Раз. И пошел. Так. И непосредственно саму ручку открывания дверей. То есть ее сначала вставили и повернули, чтобы затянуть винт. Все. Ну и, соответственно, заглушечки. Одна. Вторая. Так, и где у нас эта хрень? Затянули. Все, у нас обшивка на своем месте. Вот даже посильнее хлопнем. Видим, что абсолютно на своем месте обшивка. Теперь она у нас греметь не будет. Никаких посторонних шумов не будет. И все у нас отлично. Ну вот и в принципе все. Я надеюсь, что мое видео будет кому-то полезно. Если кому-то что-то непонятно, пишите в комментарии, обязательно отвечу. Ну а на сегодня все. Всем огромной удачи и давайте всем пока. Берегите себя. До скорого.